Триває наш ефір, це крапки над «і». З понеділка під стінами Миколаївської відбулася Акція безстрокова акція протесту про ефективність таких дій далі будемо говорити з гостем Я Хочу представити Роман Бойко, член правління обласної обласного відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціації інвалідів. АТО. вітаю вас, пане Романе. Скажіть, будь ласка, так співпало початок акції з приїздом президента? Це навмисне чи взагалі планувалася ця акція заздалегідь діло що вже ми з 13 мая... организовались и поступательно по нарастающей действовали. То есть это, можно сказать, все было рассчитано, проработано, были какие-то определенные корректировки, но план примерно такой был, чтобы уже к приезду Порошенко, мы точно не знали, когда он приедет, чтобы уже были какие-то действия, которые, ну, с помощью которых на нас бы обратили внимание. Буквально да? на наступного же дня, после того, как появились наметы, наметы, так, или наметы, несколько біля был даже администрации, пошли чуткие такие думки были, что эта акция проплачена. Ваш комментарий с этого привода? Дело в том, что всегда, когда какие-то такие акции происходят, или люди там какие-то ну, бескорыстные, там, честные, там, или как, я не знаю, что это назвать, Всегда найдутся, кто это будет о, критично на это смотреть или даже специально о, пускать слухи о том, угу. что это о, с корыстной какой-то целью или кто-то проплатил. Угу. То есть я на это смотрю, естественно, это всегда так было, будет. Найдутся кто Зв... будет критиковать. Угу. Звільнення, які були оголошені високопосадовців і правохоронців на цьому тижні, це досягнення. Достигнения, ну я не считаю, не преувеличиваю наши заслуги. Возможно, мы просто как бы э, совпало, что мы то, чего мы добивались, то и произошло. Может, мы на 0,5 повлияли на это. Ну я как бы не преувеличиваю наши заслуги. Как получилось, так получилось. Я просто рад тому, что происходит, и мы на этом не останавливались, потому что всего, чего мы требовали, еще не произошло. Ощущение вымогает. Ну, в первую очередь, изначально, с 13 мая мы требовали, кроме Кривовяз и Ванчарова, да, увольнения, еще требовали Севопляс, это соцзащиты, и Капуста, главный по медицине в области, тоже увольнение, потому что там преступное действие, есть факты, которые мы Мерику предоставили. да, да, Мерику предоставили. Вот. Ну, а потом, когда он уже игнорировал, то есть мы Предоставили им факты, требовали, чтобы он или увольнял, mm -hmm. или в крайнем случае ходатайствовал их, их увольнение и направлял на открытие дел, ведение дел по ним mm -hmm. э, в набу. Но, когда это не было сделано, тогда мы еще до, до того, как начали уже mm -hmm. до, до, ну, как бы требовать от сталкивания самого Мерикова, когда увидели, что он совершенно вроде бы нас послушал, согласился с нами, но потом mm -hmm. обещал одно, а сделал по-своему. Замыливание просто обещаний своих, поэтому мы Но можно... ну, да. на такой опыт, сважающий на такой досвид, этих протестных акций, призначение незаангажованных и честных людей на высокие посады, это реальность? Конечно, нельзя сказать, что он рай на земле, но мы будем стремиться к тому, чтобы так происходило. То есть в данном случае хотелось бы, чтобы прокурора и главного полицейского не назначали из Киева Получается, поменяем шило на мыло, будут примерно такие же люди, как и были, и это уже показывают за два года, что эти перестановки ни к чему хорошему не приводят. То есть, чтобы это согласовывалось с жителями города Николаева, потому что они же будут в Николаеве. Доброе, а в каком выгляде Вот это с... тоже хотелось бы обговаривать, потому что часто называются открытые конкурсы, но на самом деле там с открытостью, прозначно, ничего общего не имеет. То есть членам комиссии надо тоже обговаривать, из общественников выбирать, хотя бы часть, чтобы из них были из активных общественников, кто входил в состав этих комиссий. Также время, когда они проходят, чтобы это не растягивалось на целый рабочий день там, или... Неизвестно, когда, вот, например, по губернатору обещают не раньше, чем через два месяца. А что эти два месяца? Сегодня один бонь на пять должностей. Это практически он физически не может выполнять свою работу. У безстроковой акции протеста. Есть какие-то термины закинчения? Да, мы это? сразу, когда ее только оглашали, что мы... эту акцию, Мы сразу же сказали, какие у нас требования, только эти требования будут выполнены, мы прекращаем. На ликторах будет массовая акция, сейчас я не могу раскрыть все карты. А массовая акция во время которой мы будем при мультиматум. Ну, Доброе, я вам дякую за информацию. Спасибо. Спасибо. Вам тоже.